Это называется ценить свой труд, приехать ровно к человеку, сделать свою работу, изучать. Но это не факт, что каждый тебе будет 400-500 платить, если люди 100-150, но в этой ситуации мы реально сделали ключик человеку за 400. Бам! Спрашиваешь, в чем проблема? What's up? How can I help you? What problem? Alright, so look. Смотри, какой год? 15 год. По идее, 15 год не должна быть проблема зажигания, хотя может быть тоже. Попробуем, сделаем новый ключ, попробуем, зайдет или нет. Если нет, значит просто должен поменять игнишн. Смотрим. Должна быть одна буква и там 3 цифры. Включаю. Хорошо, вытащь. Все. Is it expander? How was service? Professional? Yes, perfect. This guy number Recommend. 1. 400. Boom, down. Let's go strip club. You pull up on you. Get everything right for you. Because when you come to customer, you do your job professional, people respect you, appreciate you, and good customer. Thank you, so appreciate it. Thank you. 400 баксов. Он